всем привет! Сегодня на обзоре у нас туфли-кроссовки от Puma, моделька Aircat. Это продолжение той же линейки Driftscat, обувь на каждый день, а также для удобного вождения, комфортной езды на автомобиле за счет скругленной пятки и низкопрофильной подошвы, в данном случае подметки. Верх выполнен полностью из эко-кожи, но при этом она выглядит как настоящая, если не всматриваться на срез. Текстильный язычок, текстильная вставка в средней части и также резиновый задник. Они подойдут на демисезонную погоду, коллекция примерно весна-лето 2020 года, опять же таки возможно все зависит от цвета. Сделаны они, наша модель, в Индонезии, но по факту могут быть модельки и из Китая. Вот мы можем видеть везде надписи Motosport, шильдик BMW, надпись Puma, ярлычок на язычке, а также на задней части в районе ахилла. Это триколор баварской компании. Подметка сделана под форму протектора, довольно износостойкая. 41 размер, 26,5 сантиметров. На удивление, обычно дрифткаты они мало мерят, но в данном же случае они хорошо сели по ноге. И за счет этого, 42 бы мне хорошо подошел, это мой размер. Но они довольно узкие, это следует учитывать. Не всем они уже за счет этого подойдут. Конкретно в пятке имеется небольшой слой довольно плотной и, я бы сказал, тверденькой пены, скорее всего что-то по типу Эва. Низкопрофильная подметка идет в форме протектора шин. Кошечка внизу, куда же без нее, нашитая так же самое на носке. Вот есть момент и нету защиты выступающего хлястика в носочке, а также сбоку могут наплывать, и со временем, если у вас широковатая нога, они-то в целом садятся по ноге, несмотря на то, что это эко-материал, но тем не менее все же может соприкасаться с асфальтом. Стелечка еще идет, она немного прорезиненная, за счет этого в принципе они чуть-чуть мягковаты, но опять же таки тут есть такая фишка, что они вот именно плоские, удобные, я бы не сказал, что устойчивые, но в принципе это тоже можно отнести. В отличие от обычных дрифткатов, где очень узенькая идет подошва. Немного поскрипывают. В дождь не рекомендовал бы носить, язычок и текстиль может промокнуть, но в легкий дождь должны выдержать. Довольно практичный эко-материал, правда, может со временем оставлять заломы, но это лишь со временем. В целом, даже при заломах он ведет себя довольно достойно. Хотя вот сами заломы могут формироваться довольно быстро, и причем у каждого по-разному. По минусам, что еще не сказал, это внутренняя подкладка синтетическая, нужно хорошо шнуровать их, чтобы они сели по ноге, тогда они вам дольше прослужат, но опять же таки все индивидуально, у каждого по-разному. Заломы, как я уже сказал, в целом может материал за счет того, что широкая нога, касаться асфальта. Все остальное, в принципе, можно отнести к плюсам этой модели. Это для фанатов, это необычная обувь, это такие на противовес массивным кроссовкам. Вот именно, скажем так, выделяются как белая ворона, что ли. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и дизлайки, задавайте свои вопросы в комментариях, постараюсь на них ответить. Всем спасибо за просмотр и до новых встреч!